народный артист России Сергей Никоненко исполнит песню «Дружба». Когда простым и нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспыхивают вдруг. Веселье час и боль разлуки готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Мы так близки, что слов не нужно, чтоб повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь. Веселье час придет к нам снова, вернешься ты, и вот тогда, тогда дадим друг другу слово, что будем вместе, вместе навсегда. Ну что ж, пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Сергей Никоненко! От вас пожелания в новый сезон всем тем, кто волнуется, преодолевает волнение и все-таки выходит сюда для того, чтобы проявить себя. Вы знаете, 50 лет я в кино, и 50 лет я все время волнуюсь. Это волнение, если его в нужное русло так его направить, то оно очень хорошо помогает. С волнением и благодарностью к вам, Сергей Никоненко!